Дорогие отцы, братья и сестры, пост – это время покаяния. И покаяние – это возможность увидеть нам лучше самих себя. А, собственно, что мы собой представляем, куда мы идем. И покаяние дает нам возможность сделать хоть что-то для своего личного обновления. В прологе приводится одна очень поучительная история. Некий инок сидел в келье и услышал голос свыше: «Приди, я покажу тебе дела человеческие». И вот этот инок вышел, а явившийся ему ангел последовательно показал 3 различных ситуации. В первом случае некий человек нарубил дров, пытался взвалить себе на плечи, но не мог поднять из-за тяжести. И вместо того, чтобы убавить тяжесть этих дров, он нарубил еще, добавил и снова пытался взвалить. Во втором случае ангел показал иноку другого человека, который стоял рядом с кладезем, пытался черпать оттуда воду и лил ее в дырявую катку. И вот вся эта вода вытекала. И, наконец, в третьем случае ангел показал иноку храм, в который пытались войти 2 человека, и вот они несли с собой бревно поперек дверей. Никак не могли войти, потому что бревно было длиннее дверного проема. Вот, братья и сестры, 3 этих ситуации – это своего рода такие символы. Это аллегорическое указание на 3 уровня нашей греховности. Вот в первом случае человек, который непрестанно рубил вот эти дрова, подкладывал, это те люди, которые беспрестанно умножают свои грехи. Им самим тяжело от этого, но при этом они не думают о таинстве покаяния, о исповеди. И зачастую такие люди говорят: «Мне не в чем каяться, я ничего особенного не сделал, зачем мне идти на исповедь?» И они не замечают, как ежедневно погрешают то гордостью, то унынием, то осуждением ближних, то склоками и раздорами. И вот эти постоянные грехи добавляются и утяжеляют их греховную ношу. Во втором случае человек, который стоял у кладезя и черпал воду в дырявую катку, это те люди, которые поняли, что надо ходить в храм, что в храме можно приобщаться живой воды благодати Божией, но при этом они не расстаются с какими-то своими основными грехами. И эти грехи подобны дырам, через которые уходит Божья благодать. И вот такие люди иногда даже могут делать какие-то добрые дела, кому-то они проявят жертвенность, но зачастую дома они ведут себя по-иному. Они не помогают тем, кто находится рядом с ними. Или вот, скажем, если какой-нибудь человек сделал доброе дело, но изменяет своей собственной жене, то понятно, что через этот грех он лишается и обесмысливает свои добрые дела. Они уходят, как вот эта вода вытекала через дыры этой дырявой катки. И в третьем случае 2 человека, которые пытались внести бревно, подобны тем людям, которые вроде бы ходят в храм и вроде бы отказались от греховных привязанностей, но они исполнены гордости. Они думают, что лучше других, и стараются вот с этой своей гордой правдой войти в храм, но с бревном своей правды не пройти сквозь узкие врата Царствия Божия. И вот, братья и сестры, все мы погрешаем теми или иными грехами. И, может быть, как раз вот эти 3 уровня грехов указывают на то, что есть у каждого из нас: у кого-то гордость, у кого-то блудное влечение, у кого-то уныние, осуждение ближних. Но верно то, что грех — это всегда разрушение. Это уничтожение того лучшего, что дано тебе от Бога. И поэтому с грехом не может быть никакого мира и согласия. Если греху давать пищу, то он будет уничтожать и убивать. И поэтому единственно правильным отношением к греху
может быть только отношение войны. С ним невозможно никакого мира. И если ты не сможешь убить в себе грех, то грех рано или поздно убьет тебя. Один наш современник, Егор, учился в Ярославском художественном училище, и поначалу все было хорошо, он преуспевал, но вот в один момент он пришел к такому маленькому открытию, что, оказывается, алкоголь помогает раскрыться его творчеству, и когда он немножко в состоянии опьянения, то у него лучше получается писать свои картины, у него уходит природная скованность, и ему казалось, что он достигает больших творческих успехов. Но получилось так, что он настолько преуспел вот в этом делании, что в итоге уже не мог обходиться без алкоголя. И зачастую получалось так, как будто кто-то командует его волей, что он уже не принадлежит самому себе. И вот в один праздник Егор распивал алкоголь вместе со своим другом в компании друзей в общежитии. И он даже сам не заметил, как его разум настолько помрачился, что он разбил стекло на балконе и сделал несколько шагов по узкому карнизу. До этого Егор считал, что опьянение способствует и приводит к такому вот творческому полету. И на этот раз так и получилось, что опьянение привело его к полету, только не к творческому, а с 5-го этажа. И вот, братья и сестры, любая греховная зависимость, любая страсть, она разрушительна. Она приводит к жизненной трагедии, если мы вовремя не сможем ее преодолеть. И вот этот молодой человек, Егор, слава Богу, он выжил. Его смогли вылечить в больнице. Он вышел оттуда, правда, с поврежденным позвоночником, с поврежденной рукой. И некоторое время он продолжал еще пить. И однажды, после вот такой попойки, он вдруг понял, что действительно погибает. И что если ты оказался в когтях у дьявола, то он не пожалеет тебя и будет добивать. И в этот момент Егор вдруг увидел недалеко от себя Библию. Он взял ее и раскрыл. И как раз раскрыл там, где Евангелие расположены, и начал читать. Читал, и вдруг чувствует, что у него уходят страхи. И 3 дня подряд он не выпускал Библию из рук, он читал Священное Писание, и даже ночью, когда спал, то держал Библию в руках. И через 3 дня он вдруг взмолился и сказал, что вот, Господи, если Ты есть, то помоги мне, исцели меня от пьянства. Если Ты мне не поможешь, то я опять буду пить. Господи, помоги мне. И молитва его была настолько искренней и настолько крепкой, что непонятным для нас образом, но, конечно, это по благодати Божией, с этого момента у него прекратилась какая-то тяга к алкоголю. Он действительно бросил пить, он бросил курить, и с этого момента он стал чувствовать радость жизни. Вот, братья и сестры, часто мы думаем, почему нам не удается преодолеть какие-то свои греховные пристрастия, разорвать с какими-то зависимостями, преодолеть какие-то грехи. А дело все в том, что мы зачастую не представляем всей пагубности греха. Мы считаем, что вот наши грехи — это как некая вот часть нашей обыденной жизни. Это некая часть нас самих, и мы себя уже не представляем без них. И поэтому мы не стремимся как-то на самом деле с ними расстаться. Вот если бы нам в руки дали ядовитую змею, захотели бы мы ее принять, захотели бы мы играться с этой змеей, но, к сожалению, очень часто мы так поступаем с греховными страстями, которые также ядовиты. Но если змея поражает тело, то всякая греховная страсть, она поражает душу. И помочь в этом может только искренняя молитва. Крепкая молитва с крепкой верой, вот как у этого молодого человека, нашего современника Егора, когда всей душой ты просишь и веришь, что Господь тебе поможет.
И вот такая решимость порвать с грехом, с искренней молитвой, они открывают душу для Бога. И тогда Господь подает свою благодать, которая способна исцелить и преобразить, и избавить от любой греховной зависимости. Вот, братья и сестры, давайте постараемся во время поста молиться и явить в себе искреннюю вот такую веру, в какой-то вот даже момент, когда мы наедине, от сердца обратиться к Богу и сказать: «Господи, помоги мне в моих немощах, в моих недостатках, помоги мне прекратить это и стать лучше». И Господь своей благодатью, несомненно, поможет и дарует ту свободу сердца, которой призван каждый христианин. Аминь.